складывается в бо боевка так Ничего. когда ее начинаешь одевать каску можно чуть в сторону да, чтобы не мешало Штаны прямо в тапочках прямо в тапочках. мы одеваем прямо в сапогах. давай давай повторяй тоже спокойно не торопись давай давай, давай.

Давай, флажок подержи. Давай, Давай, я... 45 секунд. А что Давай, я... Давай, я... Давай, можно попробовать. Да. Ребята, на время. я... Давай, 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 Тут колонка лежит э, специально, допустим, если у нас вода закончилась, у вас, кстати, О, будут, да. есть ядранты, да, мы под 200 называется. У нас есть машины, на которые есть ВП-600 большие, которые пену дают. То есть сейчас, давай больше еще мы душим. Называется хлопалка. Вот это если трава, стерня горит, начинает душить. Вот так? Да, да. Так как там есть, вы видели, болгарка, да, электроинструмент, у нас есть бензоинструмент тоже.

а, мы медики. И мы хотим рассказать, человек упал. Возможно, это пожар, был? возможно, стреляли. Это террористический акт. И что будет, если что? вы подойдете к нему? Ага. Ага. Правильно, будет, будет еще один пострадавший. Вы всегда должны знать и оценивать, опасность здесь ну, или ну, ногти, нет. Можно он ли пострадавший? Для чего это делать? Для чего это